До 2 сентября 2016 года в Шевченковское отделение полиции поступило сообщение о том, что возле одной из школ района неизвестный мужчина удовлетворяет свои половые страсти на глазах у несовершеннолетних девочек. На место события выехала следственно-оперативная группа, в которой были опрошены свидетели данного события девочки и мама одной из девочек, которая и вызвала полицейских. Свидетели Далее описание мужчины. По этим приметам он и был задержан. Им оказался 49-летний харьковчанин, ранее несудимый. По данному факту следственным отделом открыто уголовное производство по части 2 статьи 156 Уголовного кодекса Украины «Развращение несовершеннолетних». Уважаемые граждане, если вы или ваши дети стали жертвами данного Мужчины, просьба обращаться в Шевченковское отделение полиции, которое находится по адресу улицы Толбухина, 103, или по телефонам, которые вы видите на экране.